Всем привет! Сегодня я решил показать вам, провести, скажем так, обзор своего камина. Называется Ардесто или Ардесто. Хочу вам показать свой камин. Здесь вот такая надпись. Означает, чтобы не ложили вещи на камин, потому что они могут сгореть. То есть сверху камина ничего ложить нельзя. Вот. Можно положить возле камина какую-то вещь, чтобы она сушилась. А вот именно вот так вот ложить вещь нельзя. Итак, вот такой вот провод. Длину вы сейчас можете видеть. Такая вот длина провода. Я решил снимать сейчас обзоры своей техники. Кстати, вот этот вот магнитик мне подарила моя учительница в Воркуте по истории в 2017 или 2018 году. По-моему, в 2018. Это мне подарила учительница на память по истории. Так, вот здесь вот у нас даже чуть-чуть интереснее. Вот здесь регулируется такая штука, с какой скоростью будет камин греть комнату. Сейчас сфокусирую. Видите? Можно на так вот. Я люблю ставить на 5. Вот здесь можно включать и выключать. Ну, эту кнопку я никогда не нажимаю, потому что если камин не работает, я его просто выключаю с розетки и все. Вот, просто выключаю и все. Как бы не мешает мне. Вот тут вот снизу у нас надпись самого камина. Вот, сфокусировал. Можете прочитать. Тут такая дырочка есть. Болтики разные всякие. В общем, сейчас я его положу, и вы все сами посмотрите. Так, ложим. Отсюда выходит лишний воздух с камина. Вот такой вот у меня камин. Отсюда выходит воздух. Не знаю, что вы там увидите. Я вот там что-то вижу такое. Что-то интересненькое. Можете посчитать, сколько вот их. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 вот таких вот. В общем, вот такой вот у меня камин. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. И ждите новые обзоры, если они вам нравятся. Такой вот у меня камин. Тут вы можете почитать про него отдельную информацию. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Всем пока.